할렐루야. 네. 우리 하나님 말씀 함께 보겠습니다. 고린도후서 4장 16절부터 18절입니다. Давайте сейчас посмотрим, откроем Библию, Коринфянам 4 глава, 16 по 18 стих. 한국말로 제가 먼저 읽고 그 다음에 Второе Коринфянам 4 глава, 고린도후서 4장 16 16절 стих. 고린도후서 4장 16절부터 18절 말씀. 제가 한국말로 먼저 읽습니다. 그러므로 우리가 낙심하지 아니하노니 우리의 겉사람은 낡아지나 우리의 속사람은 날로 새로워지도다. 우리가 잠시 받는 환난의 경한 것이 지극히 크고 영원한 영광에 중한 것을 우리에게 이루게 함이니 우리가 주목하는 것은 보이는 것이 아니요 보이지 않는 것이니 보이는 것은 잠깐이요 보이지 않는 것은 영원함이라. Давайте вместе прочитаем 2 Коринфянам 4 глава, 16 по 18 стих. «Посему мы не унываем, но если внешний наш человек и тлеет, то внутренний со дня на день обновляется, ибо кратковременное легкое страдание наше производит в безмерном преизбытке вечную славу. Когда смотрим не на видимое, но на невидимое, ибо видимое временно, а невидимое вечно». 제가 어제 그리고 그제 전했던 말씀 가운데 아주 중요한 내용이 있습니다. 그것은 뭔가 하면 우리 신앙이라는 것은 교회라고 하는 울타리 안에서만 작동하면 안 된다 하는 것이죠. То, что мы проходили вчера и позавчера, самое главное, что было, что наша жизнь верующего человека не ограничивается только церковью. 우리의 신앙은 가정과 직장과 우리가 일하는, 우리가 살아가는 모든 세상 속에서 신앙이 드러나야 한다는 것입니다. Нашу веру мы должны показывать и в семье, и на работе, и везде, где мы часто бываем. 그러나 그것은 억지로 하는 것만이어서는 안 됩니다. Но нельзя это делать насильно, заставлять себя. 예를 들어서 내가 예수님을 믿는 사람이니까 내가 꾹 참고 내가 손해보자. 꼭 이런 것만은 아니라는 것이죠. Нельзя, например, делать так. Так как я верующий человек, я должен потерпеть, даже если будет в ущерб мне, но это надо делать. 여러분 안에 그리스도가 계시면 우리 안에 참된 신앙이 있다면 그것은 자연스럽게 흘러나오는 부분이 분명히 있어야 합니다. Если у вас есть Иисус Христос, если вы верующие люди, то это будет естественно с вами проходить. 예수님을 잘 믿는다고 하는데 그리고 예수님을 10년, 20년, 30년을 믿었다고 하는데도 불구하고 그 사람이 여전히 이기적인 모습으로만 살아간다면 그것은 그 사람의 신앙이 참되지 않을 가능성이 많은 것입니다. Если человек говорит, что он верующий, но вот уже прошел год, 10 лет, 20, 30 лет, и все равно его поведение как такое эгоцентричное, эгоистичное, то можно задуматься над этим человеком, вообще настоящая ли у него вера. 교회에서 가르칠 수 있고 교회에서 기도도 많이 할 수 있고 교회에서 성경도 많이 할 수 있지만 그러나 그 사람의 성품, 그 사람의 성품으로 신앙이 드러나지 않으면 그것은 바른 신앙은 아닙니다. Если этот человек даже преподает в церкви, делает какие-то дела, да, в церкви большие, но если его внешний образ, если его поведение показывает, что это не настоящая у него вера, значит у него вера не настоящая. 참된 신앙의 특징은 무엇인가 하면 내가 하나님을 대하는 것이나 내가 사람을 대하는 것이 다르지 않아야 합니다. Настоящая вера, она как выражается в людях? Этот человек и к Богу также относится одинаково, и к людям также относится. 하나님 앞에서는 너무나 겸손하고 하나님 앞에서는 너무나 정말 뭐 괜찮은 것 같은데 사람을 대할 때 건방지거나 교만하거나 자기 자신을 드러내거나 고집을 내거나 이렇게 갈 수는 없습니다. То есть, если перед Богом этот человек скромный, уступчивый, все делает, но перед людьми он очень упрямый и все время проявляет свою гордыню, то это не настоящая вера. 지금 제가 하는 말을 오해하면 이럴 수 있어요. 그러면 나도 가짜구나. 왜냐하면 우리는 완전한 사람이 없기 때문이죠. Вы можете неправильно понять эти слова и думать про себя, тогда у меня не настоящая вера. Потому что каждый из нас является грешным человеком. 그러니까 신앙이 우리 안에 예수님을 믿는 신앙이 있으면 이 신앙이 이제 점점 우리의 삶을 바꾸고 우리의 성품을 만들어가는 일이 일어나야 되는 것이에요. То есть вера, она что с нами проделывает?
Понемножку, со временем наш образ меняется, и наш характер тоже меняется. 그거를 제일 잘하는 거는 자기 자신이 아니라 결혼한 사람들의 경우에는 남편이나 아내가 서로에 대해서 당신 정말 변했어 라고 인정해 줄 수 있는 거죠. И тем вы должны гордиться, вы не должны сами гордиться, а вы можете так сказать, допустим, своей супруге: о, ты потихонечку меняешься. И вот это надо принять от близкого человека. 또는 자녀들이 엄마나 아빠를 보고 엄마 아빠 정말 변했어요. 그렇게 이야기할 수 있는 거 이게 진짜입니다. Если, например, дети говорят: о, папа, мама, вы стали меняться, вы стали лучше, тогда можно принять это. Это действительно вы меняетесь. 문제는 뭔가 하면 신앙이라고 하는 거는 하루아침에 바뀌는 게 아니라는 거죠. Проблема в том, что верующий человек в одно утро вот так встал, и он не стал совершенным. 갑자기 여러분들이 은혜를 받고 신학교에 가서 신학 공부를 한다고 해서 사람이 바뀌지 않아요. Если вы даже учились в семинарии и тут же сразу же меняться, вы не сможете. 신학교 가면 더 나쁘게 변하는 경우도 많아요, 사실은. Даже если учились люди, то бывают они по-прежнему плохие. 그러니까 하나님께서는 우리의 인생을 어느 학교에 가서 열심히 공부해서 되는 게 아니고 인생이라고 하는 시간을 주셨는데 이 시간을 통해서 하나님은 우리를 점점 변화시켜 가시는 거예요. Господь делает так, чтобы вы проучились, да, вот, допустим, в семинарии, но вы не тут же меняетесь, а есть определенное время, и вы в определенное время, Господь вам дает это время, чтобы вы поменялись. 제가 이제 시간이라는 요소를 하나 지금 말씀드렸고 또 하나는 뭔가 하면 우리의 이 평생의 인생의 시간이라는 걸 통해서 그 시간 속에서 어떤 일들이 많이 일어나는데 그 중에 우리를 가장 많이 하나님이 변화시키는 데 쓰는 거는 뭔가 하면 고난이에요. И мы сейчас говорили о времени, да? А сейчас поговорим о времени, в котором мы живем сейчас, и наше время, которое в жизни, наше время. За это время, длиной в жизни, мы постоянно испытываем страдания. 여러분들이 얼마나 질기고 고집세고 변하지 않는 사람이라는 거를 스스로 좀 아세요? Вы сами знаете про себя, насколько вы жесткие, упрямые и неповоротливые? 아세요? Вы знаете сами про себя это? 나는 괜찮다. 나는 너무 순종적이고 하나님한테 너무 나는 잘한다. 그렇게 착각하는 사람은 없죠. Нету такого человека, который бы сам про себя сказал: да нет, я очень послушный, я вообще совершенно послушный Слову Божьему. Есть такие? 사람은 그렇게 고집이 세고 그렇게 변하지를 않아요, 잘. Вообще-то люди очень упрямые и легко не меняются. 만약에 여러분들이 한 사람을 놓고 양육을 하거나 가르치거나 해서 한 3년, 4년 혹은 5년을 가르쳤는데 야, 이거 5년을 가르쳤는데 5년 동안 내가 성경을 가르치고 5년 동안 내가 이렇게 가르쳤는데 어떻게 이렇게 안 변하나? 그렇게 하면 되겠어요, 안 되겠어요? Можно, да, вот так, допустим, вы 5 человек, одного человека обучали одного человека постоянно Слову Божьему, говорили, а он за 5 лет не поменялся, и ты говоришь ему: ну сколько тебя можно обучать, целых 5 лет, а ты ни капли не меняешься. Так можно сказать человеку? 안 되죠. Нельзя. 왜냐하면 하나님도 우리를 100년, 요즘 100살 사는 사람도 많고 90, 80, 70년, 80년 걸려가지고 우리를 만들어 가시는데 우리가 뭐라고 3년, 5년 가리키고 사람 바뀌는 걸 보겠어요? 말도 안 되는 거예요, 그거는. Сейчас люди сколько живут? 100 лет, да, 90, ну 70, 80, да, люди в основном живут. И есть многие, которые не поменялись. Что можно говорить о 5 годах, да, там, чтобы поменяться? 그래서 사람은 배우기만 많이 해가지고 변하는 게 아니고 하나님은 시간이라고 하는 우리 인생의 시간을 통하여 그 시간 속에서 그냥 시간만 보내는 게 아니고 그 시간 속에서 고난을 통하여 우리를 낮추시고 우리를 변화시켜 가세요. То есть Господь не просто нас обучает, а в течение всей нашей длинной жизни Он дает нам эти страдания и лишения, через которые мы начинаем возрастать и меняться. 여러분의 삶에는 고난이 많습니까, 적습니까? В вашей жизни много страданий или мало? 고난이 없는 인생은 없습니다. Нет жизни без страданий. 저는 목회를 하면서 사람들의 삶에 더 깊이 사람들의 삶을 볼 수 있는 기회들이 생겼는데 보면은 한 교회 안에도 어떤 사람들은 그냥 보면 너무 고난이 심하다 하는 사람이 있고 어떤 사람은 야, 저 사람은 무슨 고난이 있겠나
그런 사람들이 있어요. Я работаю, я являюсь функционером, и поэтому мне, как никому другому, очень часто видно человеческие судьбы, да. И я узнаю таких людей, которые говорят: ой, как у меня много страданий, ой, больше всего страдаю я. А некоторые люди говорят: что он там говорит, у него вообще нет никаких страданий в жизни. 네, 몰라서 그래요. 이 사람은 사람들에게 말할 수 없는 더 깊은 고난이 또 있어요. У него есть еще больше страдания, которые он никому даже не может сказать, ни с кем поделиться. 아예 사람들이 다 알고 있는 어려움이나 고난 같으면은 내가 얘기나 할 수 있죠. 근데 사람들에게 말조차 할 수 없는 고난은 더 힘들 수 있어요. Но есть такие страдания, которые даже невозможно никому рассказать. И вот эти страдания, они еще тяжелее. 고난 없는 사람은 없어요. Нету таких людей, которые вообще в жизни не страдают. 그리고 이거를 하나님이 사랑하는 아들과 딸을 징계하시는 것으로 생각하면 하나님의 자녀들은 다 하나님이 적절하게 고난을 주세요. То есть, если вы считаете себя детем Божьим, то вы знаете, что Бог все равно даст вам страдания. Девочка вы или мужчина ли вы или женщина. 근데 고난이 많다고 해서 사람이 하나님이 원하는 모습으로 멋지게 변화되는 것은 아닙니다. И не из-за того, что вот много страданий, с каждым страданием вы начинаете меняться. Именно такое не бывает. Не так именно. 어떤 사람들은 고난이 많기 때문에 아주 나쁘게 변합니다. Некоторые, наоборот, много страдают, но это, при этом очень плохо себя ведут. 그리고는 이렇게 말하죠. 내가 이렇게 성질이 나쁜 거는 내가 인생을 너무나 내 인생에 너무 험한 일, 내 인생에 너무나 힘든 일이 많았기 때문에 나 성격이 이래. 이럴 수 있단 말이에요. Некоторые говорят: у меня такой ужасный характер, потому что у меня такая тяжелая жизнь, у меня столько лишений. 문제는 우리의 고난들을 하나님이 허락하시지 않으면 그리스도인들이 고난을 겪겠어요, 안 겪겠어요? Если Бог нам не разрешит не даст эти страдания и не поможет, да, эти страдания испытать, мы сможем их пройти. 하나님이 허락하시는 고난이라면 우리는 그 모든 상황 속에서 하나님이 왜 이걸 나에게 주시는 것일까? 하나님의 뜻은 무엇일까? 그러니까 어떻게 해서든지 나 이 고난에서 벗어나야 돼 하는 것만이 아니라 하나님이 왜 나한테 이런 고난을 주시나 그걸 생각해야 돼요. Если Господь разрешил для вас какое-то страдание, вы должны сразу задаться вопросом: а почему Господь послал мне это испытание? Что такое? В чем я должен поменяться? 성경에 야곱 아시죠? Знаете же Якова, да? 야곱은 삶이 굉장히 험했어요. Его жизнь была очень тяжелая. 그 아버지 속이고 형 속이고 Он, помните, 외삼촌 집으로 도망가서 살다가 обманул отца с братом, да, одев там шкурку. Потом ему пришлось убежать. 이 사람 부인이 몇 명이었어요? Сколько у него было жен? 부인은 둘인데 또 거기다가 아기까지 낳게 되어서 그 결국은 4명의 부인을 통해서 아이들을 많이 낳았어요. И потом еще пришлось, да, у него от 2 рабынь были дети, и всего получилось 12 детей. 근데 야곱도 그렇게 사람이 성품이 좋은 사람, 성숙한 사람은 아니었는데 어른다운 사람은 아니었는데 Нельзя сказать, что он был очень зрелым и мудрым человеком. 그러다 보니까 자기가 제일 사랑했던 부인이 누구예요? Кто у него была самая любимая жена? 라헬이에요. 라헬이 낳은 요셉을 12명의 애 중에 너무 차별적으로 사랑했어요. И он, да, вот этот Яков, он именно одного ребенка от самой любимой своей жены, именно его вот обособленно любил. 이게 한국말로 콩가루 집안이라는 말이 있는데 이 집안이 콩가루 아주 그냥 엉망이 집안이 아주 그냥 엉망인 거. В общем, такая любовь у него была несравненная к одному только ребенку. 그러니까 형제들이 화목할 수도 없고, 그러니까 아버지 한 사람이 어른답지 못할 때, 아버지 한 사람이 오랜 세월을 통해서 어른이 되지 못했을 때 그 고통이 고스란히 그 집안의 구성원들에게 미치게 된다는 거죠. Если, вот, видите, его отец Яков, он был настолько немудрым, что он вел вот так вот, да, кого-то любил, кого-то не любил, и поэтому в семье всем людям пришлось страдать, всей его семье, из-за того, что один в семье человек вот так себя ведет. 아버지가 아버지 역할을 아버지답게 하나님이 우리 아버지이시듯이 아버지답게 하지 않으면 그 집안이 다 고통을 당해요. Если
Вот отец семейства не ведет себя, как дал ему Господь свою роль, да, роль, он неправильно выполняет эту роль отца семейства, тогда вся семья страдает. 어머니는 어머니다워야 하고, А мама 그러니까 должна вести роль мамы. 우리의 시간을 통해서 우리는 생물학적으로 나이만 먹어가는 게 아니라 그만큼의 시간을 통해서 하나님을 닮아가는 성품의 변화가 일어나야 돼요. Со временем мы не просто должны стареть, да, физически, да, просто стареть. Со временем мы должны становиться с вами мудрыми, все больше познавать Бога и становиться похожими на Иисуса Христа. 교회도 마찬가지예요. Точно так же церковь. 교회도 여러분들 뭐 유치원이나 어린이집이나 애기들 더 어린 애들 1살 2살짜리들 뭐예요? 그것도 어린이집인가? 그러니까 그런 데 있잖아요. 그런 데 보면 садики, да, как маленькие дети, 1 годик, 2 годика тоже. 보세요. 좋은 곳은 선생님들의 숫자와 아이들의 숫자가 어느 정도 맞아야 되죠. Что в тех садиках сколько детей, в основном столько же и учителей, правильно же? 선생님 3명에 애기들이 한 300명이라고 생각해 보세요. Допустим, представьте, что было бы 3 учителя и 300 детей в садик ходило. 난리가 나겠죠. О, что бы было бы там вообще? 교회도 똑같아요. Точно так же церковь. 목사가 한 사람 두 사람이 그 많은 교인들을 하는 것, 돌보는 것이 아니라 여러분들이 예수를 믿는 사람으로 3년, 5년, 10년, 20년, 30년, 40년 다 다르죠. 그렇게 시간을 통해서 여러분들이 성숙한 어른들이 되셔야 교회가 좋은 교회가 되는 겁니다. Вы смотрите, тоже у вас один пастор, на сколько человек прихожан, да, он один за вами не может следить за вашей верой. Вы должны со временем сами меняться, сами зреть, сами становиться мудрыми, познавая Господа Бога. 그러니까 여러분 한 분 한 분들이 세월을 통해서 이게 빨리 뭐가 되라는 게 아니라 세월을 통해서 점점 느린 것 같지만 점점 더 주님을 닮아가게 되면 교회는 점점 더 좋은 교회가 되는 거죠. Если каждый из вас по отдельности со временем становится мудрым, все больше познает Бога и становится лучше, то вся церковь вместе постепенно тоже становится лучше. 그래서 교회에 어른들이 많아지면 어른이라는 거는 그냥 나이만 많은 어른이 아니라 정말 어른들이 많아지면 세상에 어떤 사람들이 교회로 밀려 들어와도 그 사람들을 다 감당하고 돌볼 수 있는 거죠. Если церковь была наполнена взрослыми людьми, а взрослыми это не значит, что у вас просто много лет. Взрослыми по-настоящему зрелыми, мудрыми людьми, если церковь будет наполнена, тогда какой бы новенький в нашу церковь ни зашел бы, он будет под вашим покровительством. 우리는 세상 속에 있는 교회예요. Мы церковь, которая находится в миру. 만약에 교회가 나이는 다 있죠. 뭐 60, 70, 30, 20 다 애들도 있고 다 있었는데 교회가 전부 영적으로 어린 아이들이 가득하면 우리는 세상 속에서 살면서 세상을 섬길 수가 없어요. Если мы будем с вами наполнены, да, вам будет 20, 30, 60, 70, да, кому-то будет вот в церкви, но по возрасту, по вере вы будете незрелые, а как маленькие дети, разве вы сможете служить людям мира, любить их и служить им? 사람들이 왔다가 예수 믿는 거 뭐 별거 아니구나. 우리하고 똑같구나. 뭐 저마다 그냥 나 애기들이 하는 말이 제일 많이 하는 말이 뭐예요? 내가 나한테 전부 나. И тогда придут люди с мира в нашу церковь и скажут, ну церковь ничем не отличается от мира, они такие же, как и мы в миру, как дети, им только я, мне, мое, дай мне и все для меня. 자기밖에 몰라요. Только себя знает. 아무도 다른 사람들을 돌보아주고 형이나 오빠나 위에서 이 동생들을 돌봐야겠구나. 그게 될 수가 없어요. Не могут старшие, да, присматривать за младшими и что-то посоветовать. Такого не будет в церкви. 그래서 이런 교회들은 세상 속에 있음에도 불구하고 자기들만 먹기에 바빠요. И вот такие церкви, они, конечно, есть, вот бывает, да, очень много таких церквей, но они даже сами себя не могут прокормить. 그래서 우리가 시간을 통해서 우리가 점점 주님을 닮아가고 우리의 성품이 변하는 거는 굉장히 중요한 일이에요. Поэтому очень важно вам со временем меняться, взрослеть, и чтобы вы своей личностью были похожи на Иисуса Христа. 시간은 여러분들이 뭘 하든지 안 하든지 시간은 흘러가요. Что бы вы ни делали, время оно течет. 시간 앞에서 장사는 없다. Перед временем нет
силы. 시간 앞에서 부자에게나 가난한 사람에게나 시간은 똑같이 주어져요. Время точно так же, как и бедняку, точно так же и богатому дается одинаково. 여러분이 돈이 있으면 땅을 사거나 건물 살 수 있죠. Если у вас есть деньги, вы можете купить или землю, или здание. 공간이라는 거는 내가 내 거라고 착각하는 건데 사실은 그거를 돈으로 살 수 있어요. Вот здоровье, вы думаете, это здоровье, оно мое, и в какой-то мере вы его можете купить. 그러나 하나님께서 시간은 우리한테 그렇게 주지 않았어요. Но время нельзя. Бог нам не так дал время. 여러분 돈 아무리 많아도 시간은 살 수 없어요. Сколько бы у вас не было денег, вы не сможете купить время. 아무리 능력이 많아도 시간을 멈출 수 있는 사람은 없어요. Сколько у вас не было бы сил, насколько бы вы не были влиятельны, вы не сможете остановить время. 그래서 우리가 이 시간 공평하게 하나님이 주신 건데 시간을 내가 어떻게 보느냐, 어떤 관점으로 바라보느냐에 따라서 그 시간 속에서 우리 성숙해질 수도 있고 그 시간을 허비할 수도 있어요. И поэтому надо очень знать, как нужно обходиться со временем. Надо придавать большое это значение времени. Надо у вас выработать определенную точку зрения. Если вы выработаете определенную точку зрения, вы можете в это время зреть и не падать. 시간을 여러분들은 어떤 관점으로 바라보세요? 오늘도 지금도 시간은 흘러가고 있어요. Сейчас тоже время идет. Вот вы сидите, а время идет. И вы должны выработать определенную точку зрения на время. 오늘 성경 말씀에서 제가 세 가지로 우리가 시간을 이렇게 바라봐야 한다 하는 관점을 여러분들과 나누려고 생각을 합니다. И сегодня мы с вами рассмотрим 3 точки зрения на время. 이 관점으로 시간을 봐야 우리는 그 시간 속에서 변합니다. Если вы будете смотреть именно этими взглядами на время, то вы сможете в это время меняться. 첫 번째로 16절 말씀인데 Первое, это 16 стих. 그러므로 우리가 낙심하지 아니하노니 우리의 겉사람은 낡아지나 우리의 속사람은 날로 새로워지도다. Посему мы не унывали, но если внешний наш человек тлеет, то внутренний со дня на день обновляется. 여기 겉사람이라는 게 나오고 속사람이라는 게 나와요. Здесь говорится внешний человек и внутренний человек. 속사람의 관점에서 겉사람을 바라보는 겉사람이 노쇠해가는 것을 바라봐야 돼요. То есть, если вы смотрите на себя и с внешней стороны, вы знаете, что вы теряете силы и вы стареете со временем. 겉사람이 무엇인가? 그건 쉽죠? Это же легко, да, понять, что такое внешний человек. 겉사람은 우리가 가지고 있는 몸이에요. Это просто наше тело. 저는 이렇게 머리가 허옇지는 않았어요. У меня еще голова никогда не белая. 까맸어요. У меня была она 그리고 черная. 머리카락이 굉장히 손가락처럼 두꺼웠어요. И волосы волосинки были толстые. 근데 점점 얇아지는 거예요. Постепенно они становились все тонкие. 그리고 여기가 뭐가 보여요. 최 목사님만큼은 아니지만 И я не стала пока еще совсем лысым, как наш санин. 최 목사님도 어렸을 때 사진을 보면 머리가 굉장히 많았거든요. Если посмотреть на его детские фотографии, у него было очень много волос. 주름살이 생겨요. У меня возникают морщинки. 그리고 자꾸 점이 И 생겨요. возникают какие-то точки черные. 자꾸 빼고 싶죠? 점을. Брать эти точки. 늙어요. В общем, я старею. 피할 수 없는 일이에요. Но это невозможно предотвратить. 겉사람이죠, 이게. Потому что это внешний мой человек. 그러니까 우리가 시간을 잡을 수 있고 시간을 멈출 수 있으면 우리 몸이 그렇게 노쇠해지지 않을 텐데 Если бы мы смогли схватить время и остановить его, тогда бы наше тело, оно не старело бы. 그래서 시간을 잡을 수 없으니까. Но мы не можем его схватить. 그러면 겉사람은 여기 낡아진다고 그랬어요. 뭐 여러분들이 아무리 귀한 것이라도 뭐 가죽 장갑을 하나 썼는데 그거 3년 4년 쓰면은 다 낡아지잖아요. Вот, допустим, вы купили себе перчатки, да, кожаные, но со временем 3-4 года проходит, они же стареют, изнашиваются. 우리 몸도 그래요. Наше тело точно так же. 그래서 겉사람은 분명한데 속사람은 뭘까요? А что такое внутренний наш человек? 이상하게 겉사람은 시간이 흘러가면서 낡아진다고 그랬는데 속사람은 날로 새로워진대요. А внутренний человек, как ни странно, он постоянно обновляется. 만약에 우리가 겉사람만 보고 야, 나 왜 이렇게 늙었지? 나 왜 이렇게 제가 옛날에는 배가 안 나왔었거든요. 배가 지금은 많이 나와 Вы 있어요. смотрите на внешнего человека, почему у меня раньше не было живота? Почему он вышел этот живот? 한심하죠? Но это же временно. 나 왜 이러지? Почему я такой? 눈물이 날라고 그러죠. Плакать хочется. 이 모양이지 왜? Почему у меня такой вид внешний? 그것만 보면
슬퍼져요. Если так смотреть на себя, аж грустно становится. 근데 우리한테는 겉사람만 있는 게 아니고 속사람도 있다는 Но у нас 거예요. есть не только внешняя оболочка, но и 근데 внутренняя. 이상하게 이거는 세월이 흘러갈수록 날마다 새로워지는 거예요. И очень интересно, но внутренний наш человек со временем, он наоборот молодеет. 그게 뭘까요? 뭘 지금 얘기하는 걸까요? О чем говорит? 이거는 여러 가지로 해석이 가능한데 Есть много 사실은 толкований. 고린도후서 4장에서 바울 사도가 사람을 질그릇에 비유했어요. 흙으로 만든 그릇. Говорит, что Павел говорит, что внешняя оболочка это сделанная из керамики посуда. 근데 그 흙으로 만든 그릇에 불과한, 그러니까 비싼 것 그릇도 아니고 깨져도 뭐 아깝지도 않은 그런 그릇이다. 사람은 그렇게 얘기했단 말이에요. Написано, что человек, он такая посуда, которая вот не из дорогой посуды, да, а обыкновенная керамика, и она может даже разбиться. 근데 그 속에 보배가 있어요. Но внутри этой посуды есть 그 сокровище. 보배는 예수 그리스도의 복음이에요. И это сокровище есть Евангелие о Иисусе 그러니까 Христе. 여기서 얘기하는 속사람이라고 하는 거는 내가 나의 육신은 점점 늙어가지만 내 안에 있는 복음은 날로 새로워지고 내가 하나님을 아는 지식, 하나님을 아는 것은 날마다 내가 하나님을 더 알아가게 되고 더 새롭게 알아가게 되고 더 즐거워지고 더 하나님을 찬송하게 되는 거죠. И наша внешняя оболочка, она постоянно стареет, а внутри мы постоянно обновляемся. Я больше узнаю о Боге, я больше радуюсь Боге, я больше начинаю понимать Бога, и от этого у меня еще больше улучшается настроение. 이상하게 복음이라고 하는 것은 예수 그리스도의 복음은 내가 옛날에 알았으니까 이제는 지겨워, 이제는 좀 새로운 걸 알고 싶어, 이런 게 아니에요. 복음은. Вот Евангелие, Библия, да, она не такая. Я уже один раз ее прочитал, мне это не интересно. Библию читаешь каждый раз и находишь что-то новое. 무엇이든지, 그러니까 과학의 영역이든지 수학의 영역이든지 이런 것들도 사실은 사람들이 파도 공부해도 더 모르는 게 많고 그런 학문들이죠. Например, математика, да, или еще что-то. Чем больше изучаешь, тем труднее, да, ее дальше изучать. 그런데 하물며 하나님은 무한하신 하나님이세요. А наш Бог, Он бесконечный Бог. 복음은 곧 하나님이에요. И Евангелие это и есть Бог. 하나님을 알아가는 것이 어떻게 유한한 인간의 이성을 가지고 무한한 하나님을 알아가는데 나 다 알았어 라고 얘기할 수 있는 날이 오겠어요. Когда придет этот день, когда вы скажете, что я этого бесконечного Бога, я наконец-то познал. 하나님을 알아가도 날마다 새롭고 그 하나님을 알아가는 지식이 나를 새롭게 하는 거예요. Постоянно, каждый день вы познаете Бога, и каждый день узнаете о Боге что-то новое. 근데 육신도 늙어가고 노쇠해가고 하나님을 아는 지식도 속사람도 별로 새로운 것도 없고 그러면 정말 비참한 거죠. Но если ваше тело стареет, и вы ничего не хотите познавать и ничего не знаете, тогда это действительно очень печально, это трагедия. 그러니까 속사람은, 겉사람은 죽을 거예요. Тогда внешне ваш человек, тело умирает, 죽으면 땅에 묻혀요. и его закапывают в земле, 그리고 흙에서 왔기 때문에 흙으로 돌아갈 и 거예요. он становится землей, снова возвращается в землю. 그러나 여기서 얘기하고 있는 속사람은 영원에 속한 우리의 영혼과 관련이 있는 거예요. Но говорится, что внутренний человек, он соединяется с вечностью. 우리는 나이가 들어가고 세월이 흘러갈수록 점점 더 하나님을 알게 되고 점점 더 하나님을 즐거워하게 되고 점점 더 하나님을 영화롭게 할 수 있어요. Мы со временем можем все больше Бога познавать, больше Его радовать и больше быть с Ним вместе. 시간이 흘러갈수록 점점 더. Чем больше идет время, тем больше мы этого можем сделать. 그러니까 우리는 살면서 자꾸 착각하는 게 뭔가 하면 겉사람을 늙지 않게 시간은 멈출 수 없지만 겉사람을 늙지 않게 하기 위해서 무슨 화장품도 나이를 거꾸로 먹게 하는 화장품을 갖다 쓰고 이러면서 어떻게 해서든지 하려고 그래요. Мы со временем живем, и нам так хочется внешне себя омолодить, и мы начинаем покупать косметику, которая поворачивает время вспять. Такая косметика есть. 그래서 돈 벌어서 더 좋은 집 사고 더 좋은 차 쓰고 더 좋은 더 많은 뭔가 이런 것들을 하면은 내가 만족이 될 것 같은데 그 겉사람이 늙어가는 거를 피할 길은 없죠. И да, постоянно со временем вам хочется купить новый дом, новую машину, вы это делаете, но со своей внешностью вы уже ничего не можете сделать.
나는 큰 집에 있으니까 늙어도 괜찮아. 그런 사람 하나도 없습니다. Нет ни одного человека, который говорит, у меня есть большой дом, и ничего, что я старею. 그러니까 점점 우리가 나이가 들어가면서 속 사람의 눈을 떠야 돼요. И поэтому со временем вы всегда должны думать о своем внутреннем человеке, всегда заботиться о нем. 생각해 보세요. 세상에서 어떤 사람들은 즐거움을 찾을래야 찾을 수가 없는 삶의 환경 가운데 있을 때가 있습니다. Есть такое, что люди специально ищут, да, развлечения, 그럼 죽어야 되나요? но никак не могут его найти. И тогда что, им умирать? 놀랍게도 하나님 안에서 새로운 즐거움과 기쁨을 보게 하세요. Но посмотрите, в Боге можно всегда, каждый день находить что-то новое и то, что вам нравится. 그게 속 사람이에요. И это называется внутренний человек. 속 사람이 새로워지는 삶이 없으면 우리의 신앙이 성품으로 변하는 일은 절대로 일어나지 않아요. Если мы не будем обновлять нашего нового человека внутреннего, то наша вера, она не будет меняться. 예수를 믿는다고 하면서 우리가 생각하는 건 전부 물질들이고 우리를 그냥 뭐 더 좋은 옷, 더 좋은 집, 더 좋은 뭐 이런 것들에 우리의 모든 관심이 쏠려 있다면 시간이 흐른다고 우리가 저절로 주님을 닮아가는 것은 절대로 일어나지 않아요. Если вы верующие люди, но при этом для вас по-прежнему имеет ценности то, что является в миру, купить новую одежду, купить еще что-то, да, сделать. Если вы не будете заботиться о себе, вы никогда не вырастете, о своем внутреннем человеке. 그러니까 우리가 그렇게 연약한 사람이기 때문에 하나님이 고난을 주시는 거예요. И Бог знает, что мы такие слабые, и поэтому Он нам дает испытания. 여러분, 사람이 아주 낙천적이고 낙관적인 사람이 있고 좀 비관적인 사람이 있죠. Есть люди, которые очень унывают, да, есть люди, которые оптимисты. 뭐 무조건 잘 될 거야 뭐 이런 사람들이 있잖아요. 낙관적인. Есть такие люди, которые говорят, все будет хорошо, обязательно будет хорошо. 그런 사람들에게도 고난이 찾아오면 그 사람은 자기의 낙관적인 태도로 이것을 바라볼 수 없을 만한 고난이 찾아올 때 그 사람들은 진지해집니다. Но и к такому человеку приходят такие страдания, когда то, что он не может пережить, и начинает унывать. 질문을 던지기 시작하죠. У 고난이 него 오면. начинают возникать вопросы в жизни. 그 질문이 뭘까요? И такие вопросы какие? 왜 나에게 이런 고난이 오는 거지? Почему ко мне пришли эти страдания? 좋은 일이 일어날 때 사람은 질문하지 않습니다. Когда у человека хорошие дела, он не задает вопросы Богу. 하나님한테 하나님 왜 나한테 이렇게 좋은 일을 주세요? 막 이러진 않아요. Он не говорит Богу, почему ты мне позвал такое хорошее все? 고난이 올 때만 질문해요. Только когда у вас есть страдания, тогда вы начинаете жаловаться Богу. 좋은 일이 일어날 땐 당연하다고 생각해요. А когда с вами что-то хорошее, думаете, так и должно было быть. 그래서 시간 속에서 우리가 겉사람만 생각하고 살아갈 수밖에 없는 우리의 약함을 아시고 하나님께서는 더 진지해지게 더 우리의 속사람을 볼 수 있도록 고난을 허락하세요. Если мы обращаем с вами внимание только на внешнее что-то, и у нас есть такие слабости, да, какие-то в миру, то Бог, Он все равно пошлет вам какое-то испытание для того, чтобы вы позаботились о своем внутреннем мире. 그러니까 전에는 보이지 않던 속사람을 보기 시작하면서 겉사람이 다 무너져가는 것 같아도 속사람이 새로워지는 것 때문에 희망과 기쁨을 찾게 돼요. И несмотря на то, что вы стареете, если у вас внутри есть какие-то надежды, несбывшиеся мечты, то вы начинаете молодеть. 이게 성도가 시간을 보는 첫 번째 관점이에요. Это первая точка зрения на взгляд на время. 속사람의 관점에서 겉사람을 봐라. То есть смотреть на себя внешнего с внутренней точки зрения, с внутренней стороны. 두 번째, Второй взгляд на 시간을 우리가 어떤 관점으로 봐야 하는가? 17절을 봅시다. Смотрим на 17 стих. 우리가 잠시 받는 환난에 경한 것이 지극히 크고 영원한 영광에 중한 것을 우리에게 이루게 함이니 Ибо кратковременное легкое страдание наше производит в безмерном преизбытке вечную славу. 영원의 관점에서 시간을 보는 겁니다. То есть мы смотрим на время из вечности. 그러니까 영원의 관점에서 인생에 일어나는 고난을 바라보면 그 고난의 의미가 조금씩 보이기 시작합니다. Если мы с точки зрения вечности, да, вот вы уже в раю, да, и вы смотрите на ваши лишения на этой земле, страдания. 여기서 바울 사도는
고난, 환란이 영광을 이룬다. 그렇게 말해요. И написано, что эти легкие страдания наши производят в безмерном преизбытке вечную славу. 나쁜 일이 일어났는데 이게 언젠가 또 좋은 일도 될 수 있어. 그런 차원으로 얘기하는 게 아닙니다. Не то, что если есть хорошее, то потом обязательно будет что-то плохое, и наоборот. 그러니까 이 고난이 나를 영광스럽게 변화시킨다는 거죠. То есть написано, что это страдание, оно меняет вас и вводит вас в славу. 성경은 우리에게 한 가지 약속하는 것이 있는데 고난에 상급이 있다. 그렇게 얘기를 해요. И вот в Библии вы знаете, что есть для нас определенное обещание нам, да, что мы, верующие, обязательно там получим подарок. 히브리서 11장을 한번 봅시다. Давайте откроем к Евреям 11 главу, 히브리서 11장 6절입니다. 6 стих. 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 하지 못하나니 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과 또한 그가 자기를 찾는 자들에게 상 주시는 이심을 믿어야 할지니라. А без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он Отец и ищущих Его воздает. 영원의 관점에서 시간을 본다는 것은 То есть смотрите на время с точки зрения вечности. 하나님이 내가 죽은 다음에 아니면 주님이 재림하셨을 때 나에게 주실 상을 바라보고 사는 겁니다. Что значит посмотреть с точки зрения вечности на мир, да? То есть, когда вы умрете, или когда будет второе пришествие Иисуса Христа, вы получите подарок, а этот подарок является вечность. 이건 굉장한 거예요. Это очень важно и очень 예수 велико. 믿는 사람하고 예수 믿지 않는 사람하고 근본적으로 다르게 만드는 열쇠예요. Вы знаете, да, что точно, что человек, который верующий, человек, который неверующий, они сделаны совершенно разными людьми. 믿지 않는 사람들에게는 사는 게 전부예요. 살아생전에 누릴 것 다 누리고 살아야 돼요. 죽으면 뭐가 있어요? 죽으면 아무것도 없는데. Неверующий как думает, пока я живу в этом мире, мне нужно все урвать, всем надо, все нужно поиметь. Они же так рассуждают, да? 예수 믿는 사람한테는 지금 살아있는 것은 아무것도 아니에요. 이거는 점에 불과한 거예요. 영원에 비하면. А верующий человек, он говорит так, то, что я сейчас имею, это вообще ничего по сравнению с тем, что у меня будет впереди вечность, это всего маленькая точка. 우리는 영원 속에 들어가서 살 것을 준비하며 사는 거예요. 이 인생을. То есть мы сейчас на земле тут живем и готовимся к другой жизни, к вечной жизни. 거기서 상을 받을 게 있어요. 우리한테는. Там мы получим наше вознаграждение. 그걸 바라보고 살라는 거예요. 하나님을 기쁘시게 하려면 믿음이 있어야 된다. 그 믿음은 무엇이냐? 하나님이 계시다는 거. 그리고 그분이 나에게 상 주신다는 거. 이거 믿고 살라는 거예요. Что значит жить верующей жизнью? Значит, вы должны верить в то, что есть Иисус, что есть Бог, и в то, что Бог вас обязательно вознаградит. 그러니까 모세가 애굽에서 왕자로서 누릴 수 있는 모든 것들을 다 포기하고 하나님의 백성과 함께 고난받기를 좋아했다. 이거 왜 그래요? 상 주실 걸 바라봤으니까 그렇게 한 거예요. Почему Моисей, да, он все бросил в Египте, да, то, что он мог иметь, и вышел со всеми израильтянами, вышел и был в пустыне. Почему? Потому что он думал о том, что будет на небесах, что ждет его на небесах. 여러분들이 예수님을 믿는 사람들과 믿지 않는 사람들이 섞여서 살아가는 이 세상 속에서 우리 살아가요. Мы сейчас как живем в этом мире? Мы перемешаны, верующие люди и неверующие, да? 우리는 그들과 무엇이 달라야 하죠? 우린 소금과 빛이니까 Мы чем отличаемся от них? Мы есть соль и свет этому миру, да? 똑같이 경쟁하고 똑같이 노력하고 살아가요. 그러나 때로는 거짓말까지 하고 때로는 불의한 방법으로 우리를 누르려고 하는 사람들을 우리는 많이 만나요. И мы точно так же нам приходится иногда врать, иногда что-то делать, чтобы кого-то показать, да, что свое место показать. 거짓말하면 나도 거짓말하고 그 사람이 불의한 방법을 쓰면 나도 불의한 방법을 쓰면서 어떻게 해서든지 지지 않으려고 하는 그 싸움을 우리는 안 해도 되는 사람들이에요. То есть мы такие люди, которые мы можем этого не делать. Мы умеем это не делать, но мы делаем. 이게 다가 아니니까. Потому что это не все. 그리고 내가 양보해도 하나님이 나중에 나한테 갚아주실 거니까. Потому что даже если вы сейчас уступите этому неверующему человеку, Господь вам воздаст на небесах.
하나님이 다 알고 계시고 보고 계시니까 하나님께서 결코 잊어버리시는 법이 없으시니까 하나님이 이거 상 주실 거라고요. Господь, Он все знает, Он видит и смотрит на вас, поэтому и Он ничего никогда не забывает. 그거를 여러분들은 바라보고 살아야 돼요. Вы должны на это смотреть. Вы должны знать об этом. 그리고 예수님 오실 때 심판하신다고 그랬잖아요. Вы знаете, что когда придет Иисус Христос, Он будет судить. 하나님이 다 갚아주세요. И естественно, что Бог, Он снова вам все воздаст. 십계명에 보면 그랬죠. 너희는 도둑질하지 말라. В 10 заповедях что есть? Что написано? Вы не воруйте. 이런 말이에요. 내가 나한테 달라고 그래. 너 남의 거 그렇게 훔치지 마. 내가 줄게. 아버지가 줄게. 이런 말이죠. То есть говорится как? Ты ничего не воруй. Ты ничего не воруй. Я же тебе дам. Я Господь Бог твой. Я тебе дам. 살인하지 말라 그랬어요. Не... 살인하지 말라 그랬어요. Как 사람 죽이지 마라. Не умирай, не убивай. 그건 무슨 말이에요? 무슨 약속이 있죠? 살인하지 말라는 말에는 Почему не убивай? 하나님께서 그러셨잖아요. 야, 내가 죽여줄게. 그런 거예요. Потому что Бог сказал, я его убью. 여러분 이게 굉장한 얘기예요. Это очень важные слова. 우리는 괜히 살인하는 게 아니에요. 저 사람이 나를 죽였거나 아니면 내 사랑하는 것들을 빼앗아 갔거나 죽였다고 느낄 만큼 억울하고 답답할 때 살인을 할 수 있어요, 사람은. Вы можете убить человека, да, потому что он, допустим, убил ваших кого-то, своих любимого, или близких, или родных, или детей, и вам хочется так убить, и вы хотите его убить и убьете, да? 살다 보면 그런 일들이 일어나죠. Много бывает таких 정말 вещей в жизни. 미워하는 것이 살인이라고 그랬죠, 주님이? И Иисус, Бог что сказал? Если вы не любите, то что надо делать? 그러니까 죽이도록 미운 거예요. 죽이고 싶도록 미운 거예요. Вы ненавидите, аж хотите убить. 그러나 원수 갚는 거는 하나님이 하시니까 우리 보고는 너희는 원수를 갚지 마라고 Но 말씀하세요. Бог что сказал? Не врагов своих не ненавидьте, а любите. 내가 다 갚아줄게. Он говорит, я воздам им. 하나님의 심판이 있다고요. Вы знаете, что есть суд Божий. 내가 내 손으로 원수를 갚아서는 안 되는 이유예요, 이게. Поэтому нельзя своими руками расправляться с врагом вашим. 그리고 하나님께서 우리에게는 상을 주세요. Поэтому Бог, Он нам дает вознаграждение. 이게 영혼의 관점에서 바라봐야 우리가 사람을 용서해 줄 수 있고 나의 원수를 안 갚을 수 있는 거예요. Если вы будете смотреть на время с точки зрения вечности, вы сможете возлюбить своего врага. 세상 사람들은 다 원수 갚아요. Все люди в миру, они все начинают мстить своим врагам. 예수 믿는 사람은 원수 갚지 않아요. Но верующие в Иисуса Христа люди, они не мстят врагам. 세상 사람들은 다 용서할 줄을 몰라요. Верующие, неверующие, они не умеют прощать. 우린 용서할 수 있어요. А мы можем прощать. 왜냐면 하나님이 갚으시니까. Потому что Бог уже воздал за нас. 도리어 우리는 원수가 목마르면 물 갖다 줄 수 있고 배고프면 밥을 줄 수 Мы 있어요. даже можем врагу нашему дать воды принести, накормить его. 하나님이 우리에게 그렇게 하라고 그러세요. Потому что Бог нам так сказал. 상이 있다고 그러세요. Он сказал, что будет вам вознаграждение. 그래서 예수 믿는 사람들은 억울하다는 말 있죠. 억울하다는 말을 예수 믿는 사람들의 사전에는 그런 단어는 없어요. Раньше такого не было, да, когда христиане были, неловко себя чувствовали. 우리는 억울할 수가 없어요. 왜냐하면 하나님이 다 갚아주시니까. Вы не должны неправильно понимать, неловко себя чувствовать в ситуациях, потому что вы знаете, что Бог за вас все воздаст. 그러니까 내가 어떤 사람에게 잘못된 일을 당했어요. 당해가지고 재판을 했어요. 재판을 했는데 내가 도리어 잘못했다고 뒤집어 쓰게 돼요. 그러면 억울하죠. И, допустим, какой-то человек неправильно поступил с вами, и вы его осудили, сделали что-то неправильно, да? И тогда это возвращается к вам снова, потому что неправильно сделали. 세상에선 그런 일이 더러 일어나기도 해요. В мире бывает очень много таких дел. 그러나 우리의 재판장은 하나님이세요. Но наш судья – это Бог, а не мы судьи. 조금 더 잘못된 판단을 하실 가능성이 0%예요. И нету 0%, когда Бог неправильно что-то осудит. 그리고 여기 보면 17절에 오늘 본문에 뭐라고 얘기하냐면
환란은 잠시 받는 거고 가벼운 것이다. 그렇게 얘기해요. Ибо, 2 Коринфянам, да, 4 было написано, ибо кратковременное легкое страдание. 근데 영광은 영원하고 지극히 크고 무겁다. 그렇게 얘기를 해요. А что слава, какая она? Вечная и в безмерном преизбытке. 그러니까 우리가 이 세상에서 받는 고난이 아무리 크다고 해도 그 고난과는 비교도 되지 않는, 상상할 수도 없는 그런 영광을 영원히 하나님이 우리에게 주신다고 약속하는 거예요. То есть здесь написано, что эти страдания, когда на земле, они у вас легкие страдания. А то славу вечную, которую вы получите на небесах, она безмерная, она в преизбытке. И даже совершенно невозможно их сравнить. 교회 역사에 보면 순교자들이 많이 있었습니다. И если посмотреть историю церкви, то очень много людей, которые умирали за веру. 순교자들을 우리가 이런 말씀이 아니면 어떻게 이해할 수 있어요? Если бы такого не было бы стиха, как бы мы могли бы понять этих людей? 예수 믿는다는 것 때문에 불에 태워서 죽임을 당하고 십자가에 달려 죽임을 당하고 목베임을 당하는 거를 도대체 어떻게 그런 일을 당할 수 있어요? Если бы они не прочитали этого стиха, они знали, как бы они могли вытерпеть эти смерти, да, смерть на кресте, смерть огнем, такие страшные смерти, как бы они могли выдержать их? 심지어 그렇게 죽으면서도 그 사람들이 자기들을 불태우거나 자기들을 죽이는 사람들을 용서하는 기도를 하는 게 예수님처럼 그걸 어떻게 이해할 수 있어요? Как вы можете понять, как они вот их сжигали, да, а они за тех людей, которые их сжигали, упросили у Бога прощения? Как они могли бы это делать, если бы они не знали вот этих строк? 자신들이 당하는 그 죽음이라고 하는 불에 태워 죽임을 당하거나 이런 끔찍한 건데 이것조차도 하나님의 말씀대로 야 이거는 가볍다는 게 아니라 하나님이 나한테 주실 영광과 상급에 비하면 이거는 아무것도 아닌 거구나. Они знали, да, когда они умирали такой страшной смертью, что это страдание, оно кратковременное, и оно легкое страдание. И совершенно не сравнить с тем безмерной, не с той безмерной и вечной славой, которая будет в преизбытке там на небесах. 영화를 보면은 주인공이 보통 영화가 뭐 다 그런 건 아니지만 주인공이 보통 고생을 굉장히 많이 해요. И если посмотрим какое-нибудь кино, да, там главный герой фильма, он очень много страдал. 한 처음부터 끝까지 물에 빠지고 뭐 고생이란 산 꼭대기 올라갔다가 또 내려갔다가 고생을 말도 못하게 많이 해. 주인공이 고생을 해요 주로. И именно сам главный герой, он и в воду падал, и взбирался на вершину горы, и очень много, в этой роли он очень много страдал. 근데 거기 엑스트라 배우들도 있죠. Но там были и люди, которые были в массовке. 그 사람들은 이름도 안 나오고 1, 2, 3, 4 이렇게 나오는 사람들. Их даже не знают по имени, они там идут по номерам, да, люди, которые в массовке. 근데 그 엑스트라 중에서는 양복 잘 빼입고 멋있는 옷 입고 그냥 지나가는 사람 그냥 한 번 이렇게 한 컷 찍히는 경우가 많아요. И много есть такие, которые снимаются одним кадром, да, просто они одевают красивый пиджак и проходят, и красиво проходят, но никто не знает их имени. 그 사람은 고생 하나도 안 해요. Он нисколечко не страдал. 그 사람은 시원하게 멋있게 지나가요 그냥. Он просто так прошелся красиво, и все на него посмотрели. 그러면 자 영화 끝나고 주인공은 그 고생을 영화 찍느라고 3달 동안 영화 찍느라고 그 고생을 하고 그리고 100만 불을 받았다고 합시다. И так он страдал, да, вот 3 месяца снимался этот фильм, и он так страдал, он столько много претерпел. 근데 고생 하나도 안 하고 멋있게 양복 입고 싹 걸어간 사람은 10불 받았어요. 10불. И тот получил, допустим, 1 миллион, а этот получил $10. 자, 질문할게요. 여러분은 그 엑스트라 배우를 할래요? 아니면은 고생 파시로 하면서 그냥 이렇게 고생하는 그 주인공 할래요? Вам вот сейчас право выбора дается. Вы какую бы роль сыграли? Вот этого героя, который очень много страдал, или этого, который в пиджаке прошелся? 뭐 하시겠어요? Кого бы вы выбрали? 아니 대답을 해보세요. 아니 3달만 찍으면 돼요. 3달. 3 месяца всего лишь испытания. И все. За 3 месяца сняли фильм. 우리의 영원한 것에 비하면 마치 이거는 내가 영화에서 배역을 맡은 거하고 비슷한 거예요. Это то же самое, что вы всю жизнь живете, как будто вы в этой роли. 혹시
나는 엑스트라가 좋다. 고생 안 하니까. Есть кто хочет массовски сняться, чтобы много не страдать? Есть такие? 그런 분 계세요? Есть такие? Поднимите руку. 없죠? Нету такого? 그건 바보가 하는 거예요. Ну что, он ведет себя как дурак. 네. 아니 우리가 주인공을 할 수 있으면 주인공을 하는 거죠. Если мы можем сыграть главную роль, почему бы нам не сыграть, да, ее? 우리 인생은 17절 말씀은 우리 인생이 그런 것 비슷하다. Наша жизнь похожа на роль этого главного героя. 그러니까 여러분이 고난이 심하다고 생각할 때 Когда вы думаете, что ваши страдания очень 내, сильные, 내 배역은 엑스트라가 아니고 주인공인가 보다. 그렇게 думайте так, 생각하면 что моя 돼요. роль оказывается не этого с массовки, а оказывается моя роль главного героя в этой жизни. 알아들었죠? Понятно, да? 네. 나는 또 너무 고생을 안 하고 왜 이렇게 나는 내 인생이 편하지? 그러면 나 엑스트라인가? 주님 나도 주인공 시켜주세요. 그러세요. То есть, так подумал, почему такая жизнь спокойная, похожа на этого, который сыграл роль в массовке. Господь, дай мне роль главного героя, я хочу теперь по-другому пожить. Есть такие? 나도 주인공 하고 싶어요. Я тоже хочу главную роль сыграть. 자, 18절 세 번째로 Давайте 18 стих. 우리가 주목하는 것은 보이는 것이 아니요 보이지 않는 것이니 보이는 것은 잠깐이요 보이지 않는 것은 영원함이니라. Когда мы смотрим не на видимое, а на невидимое, ибо видимое оно временно, а невидимое вечно. 자, 첫 번째로 시간을 보는 관점을 제가 뭐라고 얘기를 했죠? Первое сказали, что с какой точки зрения мы посмотрели на время? 속 사람의 관점에서 겉사람을 봐라. Внешнего человека. Да? 자, 두 번째는 뭐였죠? А второе, как мы смотрели на время? 영원의 관점에서 С точки 시간을 보는 зрения 거예요. вечности мы посмотрели на 자, время. 이제 세 번째로 보는데 Теперь третий будет взгляд. на время. 그것은 보이지 않는 것의 관점에서 보이는 것을 봐야 돼요. Когда вы из видимого смотрите на невидимое. 바울은 이렇게 말하죠. 우리가 주목하는 건 보이는 게 아니고 보이지 않는 거를 본다. Вы обращаете внимание не на видимое, а на невидимое. 우리 눈으로 보이는 거는 다 잠깐 있다 없어지는 거예요. То, что мы видим, оно есть, и оно временно, оно исчезнет. 보이지 않는 거, 우리 눈으로 보이지 않는 게 영원해요. То, что мы не видим, оно вечно. 그건 믿음의 눈으로 보는 거예요. То есть вы должны смотреть глазами веры. 그래서 바울 사도는 우리가 알다시피 고난이 참 많았던 사람입니다. Но если вы знаете, да, что Павел очень-очень много страдал. 사람들이 바울한테 그랬어요. 당신은 하나님의 사도인데 왜 그렇게 고난이 많으냐고. И люди у него спрашивали, ты же апостол, Божий ученик, почему ты столько страдаешь? 당신은 하나님이 그렇게 축복한 사람이면 고난이 없어야 되지 않냐고. Если Бог тебя благословил на эту роль, ты же не должен так страдать. 이거는 사람들이 눈에 보이는 것만 본 거예요. Это они просто говорили то, что они видели. 여러분들도 눈에 보이는 것만 보고 자기 자신을 판단하고 옆에 사람 판단할 수 있어요. Вы тоже, да, смотрите на только то, что видимое, и можете себя оценить или соседа оценить. Только то, что видите. 그러면 어떤 식으로 보나 하면 보면 고생 많이 하는 사람 있으면 야, 저 사람은 하나님이 축복하지 않는 사람이다. 이렇게 봐요. И некоторые говорят так, если он так много страдает, значит он Богом не благословен. 그리고 뭐 그 사람이 뒤에서 사기를 치든 거짓말을 하다 약간 돈 많이 벌고 집 사고 막 성공하고 그러면 야, 저 사람은 하나님이 축복을 많이 하는 사람이다. 그렇게 봐요. И некоторые говорят, о, у него и дом, и все у него хорошо в жизни, он так богато живет, и деньги есть, о, значит его Бог благословляет. 그거는 예수를 바르게 믿는 사람이 가지는 눈이 아니에요. Но это вы смотрите на них не глазами христианина. 우리는 보이지 않는 거를 보는 사람이에요. Мы должны смотреть на то, что невидимо. 왜냐하면 하나님 믿음을 주셨으니까. Потому что Бог нам дал веру. 보이지 않는 거는 하나님께서 주님이 이 땅에 재림하셔서 이루실 하나님의 나라를 보는 거예요. И мы должны смотреть на что? Когда будет второе пришествие Христа, то будет Божий мир, будет рай. И мы своими глазами должны видеть это. 어저께 제가 얘기했지만 우리는 너무나 영광스러운 존재예요. 예수를 믿는 사람들은. Потому что мы с вами, христиане, мы вечные. 하나님이 세상을 창조하기 전에 택한 사람들이에요. Мы были с вами избраны когда еще? Еще до того, как Бог начал создавать этот мир. Он уже нас избрал. 예수 그리스도의 보배로운 피가 우리를 살리기 위해서 흘려졌어요. И потому что была пролита кровь Иисуса Христа, и мы были спасены. Мы имеем спасение. 우리의 육신의 아버지는 대단한 분이 아니었을지 모르지만 우리의 아버지는 천지를 창조하신 하나님이세요. Наш
наш отец не тот отец, который нас родил, да? У нас христиан есть отец свой, это Бог на небесах, который создал этот мир. 우리는 예수님을 믿고 고백을 하고 세례를 받음으로 그리스도와 연합한 자가 되었다고 얘기를 해요. Когда мы с вами принимаем крещение, мы становимся с вами одним целым с Иисусом Христом. 그리스도와 연합한 자가 되었다는 것은 이런 말이에요. Что значит, что вы стали одним целым с Иисусом 하나님 Христом? 아버지께서 그리스도를 보시듯이 우리를 보신다는 말이에요. То же самое, что Бог видит в Иисусе Христе, то Он видит в нас. 서양의 전통에서는 결혼을 하면 여자가 남편의 성을 따라가요. И на Западе, если женщина выходит замуж, она берет фамилию мужа. 그러나 한국 사람들은 그렇게 하지를 않죠. Но в Хамбурге, а здесь они так не делают. 근데 서양에서 왜 결혼한 부인이 남편의 성을 따라가는가 하면 이거는 성경에서 나오는 전통이에요. Почему там берут фамилию мужа? Потому что об этом написано в Библии. 남편과 아내는 둘이 아니라 한 몸이라고 얘기를 해요, Потому 성경은. что в Библии написано, что муж и жена это не два разных, а это уже одно тело. 이제는 하나님께서 보실 때에 그리스도와 결혼한 신자들은 그리스도를 보시는 것과 똑같이 보신다는 거예요. То есть, когда смотрят на нас, видят не просто нас, а нас видят в нас Иисуса Христа. Мы как соединенные с Иисусом Христом. 지금은 비록 우리들이 좀 이렇게 별 볼 일 없진 않지만 그래도 이렇게 영광스럽게 막 보이진 않잖아요. 제가 영광스럽게 보이지는 않으시죠? И когда вот смотришь на нас, мы как смотрим? Мы выглядим, что мы будем жить вечно. На нас видно, что мы вечные. По пастору видно, что он вечный? 영광스럽게 보이세요, 제가? 안 보일 거예요. 근데 보이지 않는 걸 봐야 돼요. Но вы должны видеть. Это не видно, но вы должны это видеть. 여러분 옆에 있는 분들을 한번 보세요. Смотрите на соседа своего. 영광스러워요? Похож на вечного? 영광스럽게 보이면 여러분은 믿음의 눈이 밝은 사람이에요. Если вы видите в нем вечность, то у вас, значит, глаза, вы уже смотрите на него глазами веры. 사람한테는 다 감추고 싶은 약점이나 문제들이 많아요. И у каждого человека есть такие слабые стороны, которые он хочет спрятать. 우리들은 어떤 사람들은 열등감이 많고 어떤 사람들은 또 우월감이 많아서 교만해요. Некоторые люди начинают от этого страдать, а некоторые, наоборот, хвастаться своими хорошими 근데 그런 сторонами. 것들은 눈에 보이는 것들만 보기 때문에 그래요. Но это потому, что мы все время беспокоимся о том, что видно. 예수 믿는 사람들은 그런 세상에서 사람들이 우리를 판단하는 그런 잣대에 의해서 너 이런 사람이지, 너 이렇지 저렇지 이런 것들이 아니라 하나님이 보는 관점, 보이지 않는 걸 내 안에서 볼 수 있어야 해요. Вы должны не как люди, которые в миру, да, смотреть на человека и критиковать его, потому что видно. Вы должны на мир, на людей смотреть глазами Божьими. То есть видите в человеке то, что не видно. 주님께서 너희가 염려함으로 키를 한 자나 더하게 할 수 있느냐 그랬죠? 염려한다고 키를 더 크게 만들 수, 나 키 좀 커야지, 키 좀 커야지 그렇게 염려한다고 키가 커지냐? 안 커진다 그랬죠? Если Иисус сказал, если вы хотите вырасти, вы прямо сейчас, в этот момент же вы вырастите, да? 그러면 나는 더 예뻐져야 되는데 염려하면 더 예뻐져요? Если вы хотите вот стать красивыми, вы моментально станете красивыми, да? 요즘은 예뻐져요. Но сейчас можно 염려하다가 돈 좀 쓰면 돼요. за деньги. 그러나 операцию, да? 그 염려가 없어지지는 않아요. 만족이 되질 않거든요. Но при этом вы не будете удовлетворены все равно. 그러니까 눈에 보이는 거에 목숨을 걸고 살면 우리는 행복할 수 없어요. Если вы будете стремиться и готовы отдать будете всю свою жизнь за то, чтобы увидеть, сделать что-то видимое, то вы не сможете быть все равно счастливыми. 바울 사도가 보이는 게 아니고 보이지 않는 거, 보이는 거는 잠깐, 보이지 않는 건 영원, 이거를 볼 수 있어야 돼요. Он говорит, Павел сказал, что вы должны знать, что видимое, оно временное, а невидимое, оно вечно. 이걸 알면 여러분은 더 담대해질 수 있어요. И 더 용감해질 수 있어요. так вы сможете стать еще более взрослым и мудрым. 그리고 더 여유로워질 수 있어요. И можете стать более свободным. 막 조급해가지고 막 이거 왜 안 되지 이렇게 살지 않아요. Вы не сможете жить так, беспокоясь об этом. Ой, почему у меня это не получается, почему то не получается? 이 세 가지 관점 Если 중요한 вы 거예요. будете смотреть на время с трех точек зрения. 우리가 사는 동안에 경험하는 게 있어요.
굉장히 힘든 일을 겪었는데 겪고 있을 때는 왜 그러는지 몰라요. И бывает очень часто в нашей жизни так. И когда у вас тяжелое испытание, и вы думаете, почему 근데 же это так? 그게 다 지나간 다음에는 그게 정말 필요했구나. А когда он 깨달을 уже 때가 прошло, 있어요. это испытание, и вы наконец начинаете понимать, для этого мне дано было это испытание, я понял. 이게- Оно действительно мне нужно было. 그럴 때가 있죠. Бывало такое даже у вас? Было же? 지나고 나면은 그게 그런 거구나 하는 거예요. То есть оно уже когда прошло, для этого у меня было это испытание. 이게- Было такое у вас? 영원을 이해하는 열쇠예요. То есть этот момент, когда вы начинаете понимать вечность. 우리가 인생을 사는 동안에 찾아오는 고난들은 사실 우리가 그 고난의 의미를 다 알 수 없어요. И мы, все в жизни, которые у нас есть испытания, вы не сможете понять значение, для чего оно вам дано. это испытание. 성경에서 고난 그러면 생각나는 사람이 누구예요? Когда вы говорите, значит, страдания, вы кого вспоминаете в Библии? 욥. 예. 욥은 고난도 힘들었지만 그 사람을 진짜 힘들게 한 거는 하나님 내가 왜 이 고난을 받아야 되는데요? 고난의 이유가 뭔데요? 이걸 몰랐어요. 그래서 힘들었어요. Ему было тяжело, его сколько не от страдания, сколько от этого вопроса, он не мог никак ответить на этот вопрос. Почему именно я так страдаю? 우리 인생에는 그런 질문이 무지하게 많아요. В нашей жизни очень много именно таких вопросов. 내가 도대체 우리 무슨 고난이 오면 내가 도대체 하나님한테 뭘 잘못해가지고 하나님이 이렇게 하시나 이렇게 생각하죠. Мы, кажется, думаем, да, часто думаем, что я сделал перед Богом плохого, что вот я сейчас вот так нахожусь в этой ситуации. 답은 거기에만 있는 게 아니에요. И ответ найти бывает нелегко. 우리가 하늘나라에 가게 되면 영원 속에 들어가면 그때는 우리가 인생에서 가지고 있었던 수많은 질문, 수수께끼들이 다 풀려요. И когда вы попадете в вечность, эти вопросы, они все будут решены, и вы все сразу же поймете. 근데 우리가 이렇게 그때 돌아보면 И когда мы посмотрим, 내가 그때 고난을 당할 때 하나님한테 이렇게 불평하고 원망하고 하나님한테 막 이렇게 했던 것들이 다 생각날 거예요. и вы тогда вспомните все то, что вы высказывали Богу. 이유를 몰랐으니까. Потому что вы тогда не знали. 근데 하늘나라에 가서 그 의미들이 다 드러나면 그게 불평하고 원망할 일이 아니라 하나님 나를 그렇게 사랑하셔서 나한테 그렇게 힘든 시간들을 주셨군요 하고 하나님한테 감사하게 될 텐데 그때 우리는 얼마나 부끄럽겠어요. А когда вы пойдете на небеса и поймете, скажете, Господь, Ты меня, оказывается, так любил, поэтому Ты мне это все послал. И тогда вам будет стыдно там на небесах, что вы здесь были недовольны. 그렇기 때문에 우리들은 우리의 삶 속에서 불평하고 원망하는 일들이 원망할 만한 일이 많아요. И в 그렇지만 нашей жизни очень много, когда мы проявляем свое недовольство, да? 언제나 영원의 관점에서 오늘을 봐야 돼요. Поэтому вам нужно смотреть на сейчасшнюю ситуацию с того времени, с вечности. 그러면 살 힘이 생겨요. Тогда у вас возникнут силы. 그리고 사람을 사랑할 수 있는 힘이 생겨요. И тогда вы сможете полюбить людей. 이게 세상에서 우리가 그리스도인답게 살아가는 열쇠예요. Это и есть роль, которую мы должны выполнять. как 이건 예수 안 христиане. 믿는 사람은 절대로 못해요. И неверующие, они не могут так жить. 믿는 사람만. Только верующие. 믿는 사람만 그렇게 살 수 있어요. Только верующие могут так жить. 하나님이 우리에게 요구하는 거는 그때그때 네 인생에 일어나는 것들을 다 그 의미를 가르쳐 주시지 않아요. 우리한테. Бог не дает нам, да, так вот понимание всех страданий, которые мы испытываем. Он не дает нам сразу же это все понять. 그럼에도 불구하고 우리는 알아서가 아니고 때로는 왜 이런 일이 일어나는지 내가 알겠어 할 때도 있고 모를 때도 있어요. Иногда бывает, что мы поняли, почему мы страдаем. Иногда бывает, что мы не понимаем, почему мы страдаем. 그러나 우리는 어떻든지 하나님의 말씀 앞에 순종하고 믿음으로 그 길을 걸어가는 거예요. Несмотря ни на что, вам нужно просто идти дорогой послушания Слову Божьему. 힘든 일이 있을 때는 하나님을 멀리 했다가 Когда вам тяжело отступать от Бога далеко, 좋은 일이 있을 때는 하나님하고 딱 달라붙어서 사는 게 아니에요. и когда вам хорошо, приходить к Богу, так нельзя. 이렇게 살 때 우리는 시간을 헛되게 보내지 않고 시간 속에서 하나님이 나를 하나님 닮은 사람으로 만들어 가시게 돼요. Если вы будете так жить, то ваше время не будет проходить бесполезно. Вы будете меняться в жизни. 그리고 여러분 한 분 한 분들이 그렇게 살아갈 때 God pleasing 교회는
정말 세상의 모든 사람들을 감당할 수 있을 만한 성숙한 어른다운 교회가 이 세상 속에서 되어가는 거예요. И если каждый из вас будет именно так жить, то наша церковь, как Лизинг, она может стать церковью зрелой и церковью уже взрослой, развитой церковью. 예수님을 믿지 않는 분들이 교회로 찾아오게 될 때 Если неверующие люди придут в эту церковь, 그분들은 다 나 해요. они все говорят: я, для меня, мне. 그걸 줄 수 있어야 돼요. И вы должны это им дать. 목사 혼자 못해요. Сам самим это сделать не сможет, один. 사모님들만 못해요. И только самим они не могут сделать. 여러분 한 분 한 분들이 어른이 되어서 Потому что вы уже стали зрелыми 그 в 일을 Боге. 감당하는 거예요. Вы сможете это сделать. 그게 하나님이 세상 속에 교회를 두신 이유예요. Поэтому Бог ставит церкви в миру. 그리고 또 하나, Для этого. 또 하나 Еще- 중요한 거는 еще одно, что очень важно. 우리 그런 생각이 들죠. 야, 우리 옆에 있는 사람 보면서 너는 어떻게 10년 동안 신앙생활 했는데 그 모양이냐 이런 생각이 들 때가 Иногда 있어요. бывает так, посмотрите на соседа и говорит: ты уже 10 лет ходишь в церковь, и у тебя такой вид. 때로는 나 자신을 보면서 좌절할 때가 있어요. Иногда сам смотришь на себя. 나 어떻게 예수님을 만난 지 20년이 됐는데 아직도 요 모양밖에 안 되나. И думаешь: как это так, я уже 20 лет живу во Христе, и я никак не меняюсь. 시간이라는 요소를 가볍게 여기지 마세요. Не думайте, что время, вот на фактор времени так легко не смотрите. 기다려줘야 돼요. Подождите. 나 자신에 대해서도 좀 기다려줘야 И 돼요. для себя тоже подождите. 막 안 된다고 해서 막 머리카락을 주워 뜯질 마세요. Если у вас не получается, не надо тянуть себя за волосы, играть. 나를 사랑하세요. Любите самого себя. 하나님이 하고 계세요. Господь, Он все делает. 시간이 많이 걸려요. Много времени должно пройти. 그 잘 안 되는 사람은 100살 넘겨 사는 경우도 있어요. У тех, у кого не получается, есть даже, которые больше 100 лет прожили, и у них не получается. 그게 또 너무 빨리 되고 잘 되고 그러면 또 하나님 일찍 또 데려가시기도 해요. А если у вас быстро получится, то неизвестно, может, Бог вас сразу же и заберет. 나를 기다려주고 내 옆에 있는 사람들, 사랑하는 사람들을 기다려줘야 돼요. Подождите себя, подождите своего соседа, когда он повзрослеет. 우리는 판단자가 아니라 사랑하는 사람으로 살아가야 돼요. Живите не как те люди, которые критикуют, а живите как люди, которые любят других. 이런 거는 세상에 없어요. 그러니까 교회가 이렇게 세상 안에서 이렇게 존재할 때 사람들은 교회를 보고 뭐야 이거 다르다. В мире такого нету. И если неверующие люди на вас посмотрят, они скажут: вы отличаетесь, вы не такие. 마치기 전에 제가 한 가지만 더 얘기할 텐데요. Еще сейчас перед заключением я хочу вас еще кое-что вам сказать. 여러분이 시간이라고 하는 요소를 무시하게 되면 이제 이런 실수들을 하게 돼요. Если вы будете не принимать во внимание факт такой, что время есть, то могут быть ошибки. 우리가 어렸을 때는 부모님이 선물을 주면은 막 깡충깡충 뛰면서 막 좋아하고 막 엄마 최고, 아빠 최고 그러고 막 며칠씩 기뻐하죠. Когда вам маленькому ребенку дарит подарок, да, родители, то маленький ребенок, он начинает прыгать от счастья, и несколько дней он прямо боготворит маму и папу. 사춘기를 지나면서 아이들은 그런 표현을 잘 안 하고 아주 어른스러운 것처럼 하면서 막 그냥 그 도끼눈이라고 그러는데 막 무섭게 막 도끼눈 뜨고 막 그러는 경우들이 있어요. А когда ребенок уже становится подростком, он начинает себя как-то странно вести, как взрослый, и уже смотрит какими-то глазами, движения уже не те. 그렇게 하면서 성장해요. Но он, несмотря на это, он вырос. 그리고 어른이 돼서는 그렇게 막 깡총깡총 뛰지는 않지만 사실은 부모를 사랑하는 깊이와 그런 것들이 점점 더 성숙해지고 부모를 사랑하고 섬기게 돼요. Но из-за того, что он повзрослел, он просто это не показывает. На самом деле, в глубине души он любит родителей все глубже, и он с пониманием любит. 어렸을 때처럼 깡총깡총 뛰면서 엄마 최고, 아빠 최고 하지는 않지만 사실은 그때보다 엄마와 아빠를 더 사랑하게 돼요. И тогда он прыгал, да, как зайка, и говорил: мама, ты лучшая, папа, ты лучший. Но по сравнению с тем временем, сейчас он любит родителей. 신앙에서 시간이라는 요소를 무시하면
우리는 Нельзя игнорировать фактом времени. 아, 왜 난 옛날처럼 주님을 처음 만났을 때처럼 깡총깡총 뛰면서 막 그냥 울고 막 불고 이렇게 하지 않나 그런 생각을 하게 돼요. Наверное, вы можете думать, почему вот когда я встретился с Иисусом Христом, у меня было совсем другие чувства, я прыгал от радости, что я с Ним встретился. Почему сейчас этого нету? 물론 우리는 시간이 흘러가도 주님을 생각하고 은혜를 받고 눈물을 흘릴 수 있고 주님을 뜨겁게 사랑하기를 바라요. И, конечно же, со временем мы должны все больше любить Иисуса Христа, мы должны горячо любить Иисуса Христа всегда. 그러나 우리 신앙이 성장하면서 우리는 때로는 하나님을 사랑하는 감정을 표현하는 방식이 변하기도 해요. Но иногда выражение наших чувств может меняться. 하나님은 하나님의 방법으로 또 우리의 성질과 기질에 따라서 우리를 시간 속에서 하나님의 모습으로 멋지게 빚어가시는 거예요. И Господь, Он в зависимости от времени, в зависимости от человека, Он нас меняет, и мы становимся все разными. 하나님은 실패가 없으세요. И Господь, Он никогда нас не оставит. 우리는 실패를 많이 하는데 Мы очень часто ошибаемся и падаем в жизни. 하나님은 걸작품을 만들어내고야 마세요. И Он всегда вас поднимет и поставит снова. 기대가 되지 않으세요? И вы не теряете надежду. 이렇게 형편없는 인간을 하나님이 만들어 가세요. И Господь, Он всегда сделает все. 내가 봐도 내가 별로 대단하지 않은 별 볼 일 없는 사람인데 하나님은 별 볼 일 없는 사람을 하나님의 기가 막힌 아들과 딸로 완성하세요. И несмотря на то, что мы про себя думаем, ну что я такое, ничего не обязан, не особенный какой-то человек, да, ничего из себя не представляю. Но Господь, взяв тебя, Он сделает таким человеком, что ты являешься, Он тебя избрал, ты являешься Божьим Сыном, и Он приведет тебя в Божье Царство, в рай. 저와 여러분이 믿는 하나님은 그런 분이세요. Бог – это такой именно Бог. 기가 막힌 거죠. Невероятно, да? 우리는 기가 막힌 사람들이에요. Мы такие сами невероятные люди. 그런 눈으로 자신을 보고 Смотрите на себя именно такими глазами. 그런 눈으로 우리 옆에 있는 형제와 자매들, 지체들을 보셔야 돼요. И смотрите также такими же глазами на вашего соседа, что он тоже невероятный. 이게 생각보다 강해요. И это действительно с теми, что вы думаете, это возможно и это есть. 세상 속에서 그리스도인답게 살아갈 수 있게 우리를 강하게 만들어요. И Господь сделает нас сильными, чтобы мы могли жить в жизни как христиане, последователями Иисуса Христа. 아무리 우리를 힘들게 하는 불신자들이 있다 할지라도 그들 앞에서 우리는 믿음으로 살 수 있고 믿음으로 반응할 수 있게 만들어 줘요. Несмотря на то, что нам бывает тяжело жить, но Господь сделает, Он даст нам силы, чтобы мы могли жить как настоящие христиане. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Господь, я благодарю Тебя. 저희들은 실패해도 하나님은 실패하지 않으시는 하나님이셔서 감사합니다. Господь, мы часто ошибаемся, но мы знаем, что Ты, Господь, никогда не ошибаешься. 저희들 인생 가운데 저희들을 주인공으로 삼으셔서 많은 고생을 하게 하시지만 영원한 영광을 약속하시니 감사합니다. Господь, мы очень часто бываем в нашей жизни, испытываем много страданий и ошибаемся, но мы знаем, что Ты нас ведешь в вечность. 속사람이 날로 새로워지는 것을 보게 해주시고 Сделай так, чтобы мой внутренний человек менялся и обновлялся. 영혼의 관점에서 오늘을 살게 해주시고 Сделай так, чтобы мы сегодня видели ту вечность, в которую мы войдем. 보이지 않는 것을 보며 살게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы мы могли видеть невидимое. 하나님이 우리를 하나님의 아들과 딸로 부르신 것이 얼마나 영광스러운 것인지도 보게 해주시고 Покажи нам, Господь, насколько это славно быть Твоими детьми, дочерьми и сыновьями. 하나님이 저희들을 사랑하시듯이 저희가 저희 자신을 사랑하고 기다려주게 해주시옵소서. Господь, сделай так, как Ты меня любишь, так и я, чтобы любил себя, Господь, и своих всех близких, чтобы я мог ждать и себя, и близких. 그리고 우리 주변에 변하지 않는 사람들을 기다려줄 수 있는 믿음도 사랑도 주옵소서. Дай мне веру и любовь такую, что я мог бы ждать тех, кто окружает меня. 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Молимся во имя Иисуса Христа. 아멘.